Thank you С 25 по 27 марта в Украине прошли Киев Fashion Days – первое международное фэшн-событие, организованное по образцу крупнейших мировых недель моды, объединяющее лучших украинских и зарубежных дизайнеров, редакторов самых авторитетных журналов о моде и международных фэшн-обозревателей, байеров и блогеров. Попасть в списки приглашенных или получить аккредитацию было безумно сложно, но мне удалось это сделать. Мечта обозревателя моды исполнилась. Находиться там было одно удовольствие, а отношение было как к иностранным гостям. В Украине очень приятно, что в в том числе и Молдова, присутствует на их событиях. Киев Fashion Days представляет новое поколение дизайнеров, которые в своем творчестве, а также в работе по созданию и продвижению фэшн-брендов ориентируются на стандарты, принятые в мировой моде. Это и весной свои коллекции представляли Ада Зейдингтон, Лондон, Ламазан де Кутюр, Милан, Сергей Теплов, Москва, Лилия Пустовит, Саша Коневский, Виталий Павлишин, Сосновская, Валерий Ковальский и многие другие. 25 марта в рамках открытия состоялся показ звезды Милан Фэшн дизайнера Франческо Сканамилия. Если честно, мне очень понравился пока или Лили постоит, которого я, в принципе, и ждала. Лили – наиболее известный за границей украинский дизайнер, который создает коллекции вот уже более 10 лет. Удивительно было не только первой посмотреть новые коллекции, но и вблизи видеть ткани, фактуры, ощущать совмещение музыки, стиля и талантливых людей вокруг. Сидеть на фронт-роу крайне волнительно, ведь рядом с тобой сидят люди первого эшелона. Мне безумно было приятно пообщаться с известным фэшн-обозревателем Год Фредини, познакомиться с моей любимой украинской ведущей фэшн-индустрии Дарьей Шиповаловой. Увидеть и услышать воочию экс русского ВОК Алена Долецкую, побывать на лекции топ моделей Аллы Костромичевой. В рамках KFD была также организована обширная обозревательная программа от главных мировых фэшн-экспертов. Лекции провели первый главный редактор ВОК Алена Долецкая, международный представитель Киев Fashion Days, европейский редактор международного информагентства для фэшн-прессы Год Фредини, блогер Айван Родик, автор книги Power Dressing Роба Янг, старший редактор раздела мода Look at Me Юлий Выдолов, директор Ukrainian Fashion Museum Зоя Звенецковская и многие другие. Отдельная миссия Key Fashion Days – открывать новые имена, для чего в у программе были представлены работы молодых европейских, Великобритании, Швейцарии, России и украинских дизайнеров, которые представили свои коллекции в рамках программы Pretenders на специально обустроенном мини-подиуме, а также в рамках перформансов и инсталляций. Проект Pretenders занимал равноценный подиумным показом места на мероприятии. Во время мероприятия все показы транслировались в режиме онлайн. «Киев Fashion Days – это исключительно модное событие, которое организаторы просят не путать со светскими мероприятиями, проходящими в Киеве. Украинские и международные гости KFD – это те люди, которые создают современную фэшн-индустрию. Я наполнилась энергетикой и бунтарством на целый год вперед, которыми делюсь и с вами. Хочется верить, что наступит время, когда KFD будет расшифровываться как не только Киев Fashion Days, но и Кишинев Fashion Days. Дорогу креативу!